А, чего? 2 стрелы? Отдел по искоренению человечества, командующий Дальневосточным блоком. Фиралка, сбежишь! Ты сказал, сбежишь? Ты за кого меня держишь? Я борец Самир, предводитель Гурендана Великий Камина! И я еще ни от кого не убегал. Не умеешь бегать, учись умирать. Ты плохо владеешь мечом. Это как? Только шкурку попортил. Значит, все-таки ранил, да? Но внезапные атаки хороши только своей внезапностью.